Маки. Ветер и маки. Маки и ветер. Какое блаженство. Как это здорово. Какое потрясающее зрелище. Но, кстати, мало кто знает, что ветер – это мощнейший фактор для жизни маков. Дело в том, что вот в этой вертикальной коробочке сосредоточено огромное количество мелких семян. И они рассыпаются тогда, когда на верхушке, вот в этой сплюснутой верхушке, приподнимаются края и обнажаются маленькие поры. Через эти поры высыпаются семена. Но для того, чтобы это происходило эффективно и массово, вот как раз тут-то нужен ветер. Такое явление называется анемохория, распространение семян с помощью ветра. И вот тогда-то мы наблюдаем такие широкие поля маков. Кстати, замечу, к снотворному маху они не имеют никакого отношения.